очень В команде Арсенал Артем А, а бапильное было нет, столкновение Вин передо мной выборщился Ага Ну за то что вас Удаляют Да Такой момент Столкновение у борта Ну я такой грубости не увидел тоже Все, назад, Артем Амнистия, амнистия, Артем Не, серьезно потянулся я... ну... к борту и упал Да, видите, вас услышали И мы тоже помогли этому Возвращается, Артем Без вылучения Так что арбитры посовещались И приняли решение О, Пашенька, привет Паша с нами Заливник Так что такой момент игровой. Хорошо, что есть возможность изменить решение, потому что ну, это не всегда арбитрам приятно и интересно, потому что ну, менять решение сколько раз можно. Каждый раз же не будешь менять, да, это ну, хорошо, что вот положительно для Артема. А то Никита говорит, пробачився, что столкнулись еще и удалили Артема Артем не забываем а Никиту удалили вот так вот Никита не того грався все теперь мы раз... разобрались Никита Левченко вылучення в команде Тирос за 3.16 до конца первого периода перше вылучение сейчас пока табло надо включить тут вот еще разбираемся Не забываем, Мартем Карпенко также активный участник теннисных турниров. Также болевайте, смотрите, поддерживайте также и наших активистов в теннисе. Так что вот так много всего. Ну что, возвращаемся на Клозунку. И в кидание.